Всем привет, ребята, с вами снова Кирис, и это новое видео, там, где мы будем проходить новый режим метель в Clash Royale. Ссылка в описании. Так, ну а мы будем играть... давайте 2 на 2. Быстрый бой. Вот такая вот у меня колода. Блин, он маленького принца вызвал. О, еще эти тенобои. Вы сложно от них отдавиться. Угу, там горем что-то встал. Ага, у меня маленький принц замерз. Да чтобы он таял. О, спасибо. Так, он вызвал Пеку. Палач. Скорее всего, сейчас моих летненьких убьют. Да. Блин, они коцнули главную башню. Там у них почти все заморожено. Ну ладно. Думаю, сейчас сюда огненную лучницу юзануть, чтобы башню снести. Да, прекрасно. Зачем они нас отсюда пихают? Они же будут чисто замораживаться и все. Странно, ну ладно. Так, думаю, тоже надо вызвать целительницу. О, нет. Они отморозились. Вот что делать. Ладно, маленького принца вызову. Надо что делать с этим? Прям срочно надо что-то делать. Огненная лучница. А что, они сейчас несут на башню? О нет, он начал ускоряться. Он очень сильно ускорился. Ё-моё, она еще и хилит. Ёк-макарёк. Еще и Пеку вызвали. Что? Вот как это дефать? Вот как? Ладно, Тесла. Подождем. Еще стенобой справа, капец. Что нам делать? Можем купить сейчас 10 эликсира. И пойти направо. Ладно, чуть поменьше. Братюнька, только, пожалуйста, отдефай. Главное, чтобы он отдефал. Опа, я успел, кайф. Все, идем. Нет! Это плохо. Сейчас целительница. Еще они мега рыцари вызвали, капец. Надеюсь, мой тиммейт отдефает. Потому что я их почти пронес уже. Мне осталось чуть-чуть. Опа, я успел, кайф. Все. Здесь я успею. Надо вот так вот сделать. Правда, что я сделал? Зачем это все? Ну ладно. О, нет, они вызвали целительницу. Ё-моё. Там он додефает, наверное. Хорошо, сюда огненную лучницу. И маленького принца, чтобы задефать голема. Ой, думаю, надо поджечь. Да. По рибасу. Сейчас способность активируем. Так, хорошо. О, нет! Фух, хорошо все. Думаю, сюда целительницу. Пусть захилит. Хорошо. Он сейчас кидает, дефивает. Сейчас надо его оттянуть. Вот так вот. Хорошо дефают они. Хорошо дефают. Хорошо, очень хорошо дефают. Так, я думаю, сейчас сюда вот чисто элитных варваров. И этих. Чисто, чтобы отдефать. Ой, извините, случайно. Так, юзаем ульту. Целительницу обязательно, чтобы подхилить чуть-чуть. Угу. Тоже целительница. Так, ДФМ. Ставим огненную лучницу. 10 ДФМ. У нас 3 X эликсира пошел, капец.
Все, юзаем ульту. И идем в таран чисто. Чисто в таран. Таран надо. Ой, они тоже идут. Ё-моё, мне нечем отдефать. Нет, хорошо отдефал. Хорошо. Ой. Так, там что у нас происходит, ё-моё? Нас сейчас там убьют. Нет, ну все, капец. Ладно. Отличная игра. Ну, с вами был Кири, всем удачи, всем пока-пока.